Україна попросила Євросоюз взяти участь у співфінансуванні зсу. Про це повідомляє агентство Financial Times. Коли противнику совсім тяжко стало в Курській області, да дуже швидко... Быстро... А попробував організувати прорив наш лінії оборони на граніць Харково, і Білгородської області, да говорить о том, що є в працівники сіли средства. Відомо, що наразі обговорюють три варіанти вирішення ситуації. Одна з пропозицій, яку внесла Україна, передбачає фінансову допомогу у вигляді позабюджетних грантів, які одночасно зараховуватимуться до цілей оборонних витрат країн НАТО. Це дозволить досягти подвійної мети, виконати зобов'язання, що. Щодо збільшення оборонних витрат до 5% ВВП та підтримати Україну замість дублювання можливостей, європейські союзники могли б співфінансувати українські сили, розглядаючи це як послугу, яку Україна надає для зміцнення континентальної безпеки. Йшлося в пропозиції України, переданому країнам Великої сімки, альтернативний варіант прискорити виплати з теперішньої програми ЕРА – екстраординарний дохідний прискорення для України, яка передбачає надання допомоги Україні коштом прибутків від заморожених російських активів. Також розглядається можливість реінвестування заморожених російських активів у більш ризиковані класи активів під більші відсотки. змінення тактики і стратегії нанесення дорог, причому. данная операция имеет многовекторный характер. Первое, с военной точки зрения, массовое использование дронов-обманок Гербера. Причем, заметьте, последний удар по Киеву с использованием более 750 аэродинамических средств поражения, более 400 дронов Гербера, более 60%. С военной точки зрения задача данных беспилотников, не без боевой части, обескровливание систем ПВО. То есть фактически прокладывание маршрута для ударных беспилотников, соответственно, крылатых баллистических ракет армии страны-оккупанта. С информационной точки зрения. Вот здесь основной даже акцент не столько военный, как информационно-политический. Речь идет о том, что увеличение количества дронов Гербера происходит на фоне контролируемого вброса информации о возможности масштабирования производства БПЛА на территории Российской Федерации и одновременного пуска по территории Украины до тысячи беспилотников за день. Давайте посмотрим на тактику действий российских оккупантов. Еще неделю назад антирекорд более 500 беспилотников. И буквально через неделю резкое увеличение количества БПЛА до 750. Специалисты могут разобраться, что большая часть из них 60% это без боевой части. Но для населения Украины сама цифра и, к сожалению, сам характер подачи информации вызывает много вопросов, к, ну, соответственно, к тем людям, которые позиционируют себя военными экспертами. И у населения Украины, соответственно, возникают определенные психологические проблемы в моменте масштабирования ударов и возможностей, якобы возможностей армии страны-оккупанта. Вот на это и расчет. Посеять панику, хаос, страх среди мирного населения. По поводу изменения тактики, причем заметьте, да, вы справедливо заметили, что ранее изменение тактики заключалось в том, что российские оккупанты учли позитивный опыт работы мобильных огневых групп сил обороны Украины. До 40% аэродинамических целей уничтожалось именно благодаря мобильным огневым группам. Кстати, об эффективности данной тактики свидетельствует то, что российская армия переняла данный опыт. На территории России данные подразделения носят весьма, ну, скажем так, интересное название «Сталинские соколы». Но это уже вопросы, скажем так, к российской стороне. Поэтому и была учтена данная тактика сил обороны Украины – и, соответственно, высота потолка поднялась от 2 до, до, до 3000 тысяч Метров, я извиняюсь, чтобы снизить до минимума возможность как раз действия мобильных огневых групп. А сегодняшняя атака, это опять-таки изменение тактики. Соответственно, они пытаются прощупать слабые места в системе украинской ПВО. Создать так называемые коридоры. Вот это все свидетельствует о том, что э, оккупанты постоянно э, пытаются совершенствовать э, удары э, беспилотника и, соответственно, аэробаллистическими средствами поражения, чтобы достигнуть максимальной цели. Причем, обратите внимание, изменение тактики и стратегии нанесения ударов заключается, соответственно, в концентрированном ударе по одному выбранному населенному пункту, будь то Киев. Житомир либо Луцк, то есть максимальное сосредоточение средств поражения как аэродинамических, так и аэробаллистических, с целью прорыва эшелонированной системы ПВО Украины и соответственно достижения максимального эффекта. Но еще один весьма показательный момент: предыдущая массовая атака оккупантов с использованием БПЛА в количестве более 500 единиц совпало, и не случайно совпало, с моментом телефонного разговора российского диктатора с американским президентом, во время которой российский диктатор заявил о том, что Российская Федерация не собирается отказываться от своих программных целей так называемой специальной военной операции. То есть удар по Киеву как центру принятия решения опять-таки не случайен. То есть это элемент информационного и военного давления на украинское политическое руководство. И последний удар с использованием более 700 беспилотников. Заметьте, опять-таки, после заявления американской стороны о возобновлении характера военно-технической помощи Украине и о том, что Трамп разочарован действиями российского диктатора и американская сторона рассматривает возможности ужесточения экономических санкций. Ну и давайте не забывать, соответственно, внешнеполитические усилия украинского президента. Это, соответственно, визиты в европейские столицы, в том числе в вопросах масштабирования средств поражения данных российских беспилотников. Речь идет об украинском ноу-хау, дронах-перехватчиках. И вот это все опять-таки говорит о том, что и дата нанесения удара выбирается не случайно, ну и, соответственно, концентрированность ударов. И опять удар приходится по Киеву как центру принятия решений. Но, уважаемые украинцы, когда вы слышите количество, я еще раз повторяю, 500 беспилотников, 750 беспилотников, делайте внимание и обращайте внимание на то, какое количество утрачено э, локационно. Более 60%. Возможности российской армии и российского ВПК в масштабировании ударных беспилотников до 500 за сутки не отвечают действительности за июнь месяц. По данным Генштаба сил обороны Украины, общее количество ударных и, соответственно, беспилотников Гербер – это порядка 5300. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, оккупанты масштабировали производство ударных беспилотников со 170 в сутки до, соответственно, 190. Но самое главное, о чем мы должны понимать, Главное управление разведки Министерства обороны Украины проводит превентивный характер операции в моменте нейтрализации возможностей масштабирования производства БПЛА на территории самой страны оккупанта.